именно тогда, когда вы вообще не ожидали этого. Потенциально футбольная игра от Федерации FIFA снова дает о себе знать. С того момента, как права на использование марки FIFA пропали у Electronic Arts, было множество слухов о том, что 2K может подхватить эту ношу, занявшись футбольным симулятором. В принципе, вы это и так все знаете, потому что маломальские слухи касаемо всего этого мы по возможности старались обсуждать. Но, судя по всему, этим ребятам неплохо и с их баскетболом, поэтому к футболу они все еще не притрагиваются. Наверняка многие из вас в курсе, что FIFA уже успели выпустить отдельную игрушку на мобильное устройство, этакий аналог Score Hero, если вы в свое время играли в такой, но думаю всем понятно, кто в курсе об этой игре, что это не серьезный проект, а скорее попытка вклиниться в мобильный гейминг, прости господи. Но не так давно издание The Athletic заявило, что получило доступ к некому демонстрационному трейлеру, который якобы представляет новую футбольную игру. Что же это может быть за игра и от какой она студии? Обо всем этом и не только в рамках сегодняшнего ролика и постараемся разобраться. А если вам необходимо пополнить баланс ваших монеточек в eFootball, то это можно сделать на PlayRock, ведь именно там вы найдете одни из самых выгоднейших предложений для eFootball Mobile. Если же вы играете на ПК, то на PlayRock также можно пополнить свой аккаунт Steam. Приобрести монеты и все остальное на их сайте вы можете в пару кликов, и что самое главное, безопасно. Все это и не только вы сможете найти по ссылке в описании и в закрепленном комментарии. Ну так, о чем это я? Точно. К сожалению, ни статичных кадров, ни полноценных футажей в этом ролике не будет, ибо все написанное в статье это из разряда «поверьте нам на слово», но, тем не менее, как сообщает издание The Athletic, на платформе Vimeo появился некий ролик длиной в 1 минуту и 15 секунд, на котором был запечатлен матч сборных Испании и сборной Аргентины с упоминанием FIFA и спонсоров чемпионата мира, таких как «Вкусный точка», «Добрый кола», таких как Макдональдс, Кока-Кола, Банк оф Америка и другие. Причем, по словам издания, главный амбассадор eFootball, он же Лионель Месси, также присутствовал в этом трейлере, и именно он забивал гол в ворота сборной Испании. И если предположить, что такой ролик и вправду существует, скорее всего, в нем принимает участие не более чем моделька футболиста. Вряд ли это был какой-то ролик с использованием самих футболистов. Но тут наше журналистское расследование продолжается, потому что журналисты из издания The Athletic продолжили копать дальше и узнали, что данный ролик выложил некий Натан Бурба, в чьем аккаунте на LinkedIn это некий аналог HeadHunter, только где не ищут объявления о работе, а наоборот публикуют свое резюме. Так вот, там было указано, что этот человек является соучредителем некой студии Refactor Games из Санта-Моники. И на любые вопросы касаемо новой игры от FIFA, в целом разработки футбольного симулятора, по понятным причинам студия сразу открестилась от них, якобы они не при делах и ни над чем таким не работают. Не буду лукавить, вся эта история от начала до конца вызывает лишь скепсис, учитывая, что это, как я упоминал ранее, новости из разряда «мы увидели и поверьте нам на слово», которые не имеют никакого подтверждения, за исключением банально взгляда в будущее. Может быть, рано или поздно мы и сами увидим нечто подобное, когда будет официальное объявление. Но на данный момент все то, что написали The Athletic в рамках своей статьи, оно, к сожалению или к счастью, пока что ничем не подкрепляется. Но в то же время, если мы предположим, что эта статья правдивая, она не лукавит, и все произошедшее и вправду имело место быть, то все это в какой-то степени подтверждает слухи годичной давности, когда зимой, в январе-феврале 2024 года на этом же канале мы обсуждали, что Федерация FIFA все еще думает над отдельным футбольным симулятором, который будет посвящен именно что чемпионату мира. А исходя из того, что написали The Athletic, что было в этом трейлере, который длится минуту и 15 секунд, нам как раз представили две сборные участницы чемпионата мира с упоминанием спонсоров данного мундиаля. И вполне возможно, что Федерация FIFA все еще не отказалась от планов на отдельную игру, которая бы в целом была направлена на чемпионат мира, не столько на какой-то там режим карьеры, режим Ultimate Team с карточками, а вот именно что передача турнира того самого чемпионата мира. Ну и самое главное, что стоит понять из данных слухов, данных предположений, так это то, что если эта игра и вправду
вправду существует, она и вправду разрабатывается и ожидается, то занимается ей далеко не 2K, как некоторые из нас могли того ожидать и как мы все это дело обсуждали на протяжении последних нескольких лет. Поскольку, учитывая опыт разработчиков в плане баскетбола, то многие ожидали от них и вполне сносную футбольную игру. В этом же случае игрой занимается какая-то ноунейм студия, у которой, я так понимаю, не было опыта создания футбольных симуляторов, а поэтому качество подобного проекта, конечно же, вызывает вопросы. Ну и вот такие вот у нас снова появились слухи касаемо новой игры от FIFA. Как и всегда, в комментариях под этим роликом я был бы рад узнать ваше мнение касаемо всего услышанного. Верите ли вы в подобные новости, или же это не более чем слухи и спекуляции перед предстоящим чемпионатом мира, который пройдет уже этим летом? В общем, обо всем этом и не только пишите под этим роликом. Также поддерживайте его и прочей своей активностью, потому что именно благодаря вашей активности ролики продвигаются ютубом. Ну и подписывайтесь на этот канал, если вы находитесь здесь впервые. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.